Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо робочий день в українському кризовому медіа-центрі. Тема першої прес-конференції структура незаконних збройних формувань та управління з Москви». Нашим гостем є Семен Кабакаєв, керівник проєкту Стоп терор. Будь ласка. Добрий день. Хочу начать с того, что проект «Стоп уже на протяжении двух лет наблюдает за незаконными вооруженными формированиями, за их структурой, руководством и непосредственно руководителями из Москвы. С 2015 года в структурах так называемых ЛНР-ДНР произошли некоторые реорганизации и переформатирования. Хотелось бы начать с Москвы, откуда идет непосредственно руководство. Генеральный штаб вооруженных сил России руководит непосредственно всеми формированиями в Крыму и на территории оккупированного Донбасса. Заместитель начальника Генерального штаба ВСРФ, генерал-полковник Истраков Сергей, осуществляет координацию деятельности оперативно-тактических объединений. Южный военный округ. Командующий Южного военного округа Вооруженных сил России Галкин Александр. Центр территориальных войск Южного военного округа. Командующий Центра территориальных войск Южного военного округа генерал-полковник Сердюков Андрей. Непосредственно уже подчиняются им и формируют Никифоров Евгений и Осапов Валерий. Сапа Валерий, командующий оперативно-тактическим объединением ДНР, командующий 68-го армейского корпуса Восточного военного округа, командующий оперативно-тактическим объединением ЛНР Никифоров Евгений, генерал-майор. Никифорову подчиняются и руководят э, бригадами на оккупированной территории э, командир 2 э, бригады э, полковник России Рузинский Андрей, командир 4-й бригады э, Болгарев Петр, командир 7 бригады, полковник российской армии Бушуев Александр. Асапов Валерий руководит непосредственно по ДНР и ЛНР включительно в подчинении заместитель командующего оперативно-тактическим объединением ДНР, полковник ВС РФ Черков Евгений, начальник штаба оперативно-тактического объединения ДНР, полковник ВС РФ Якубов Рустам. На более низшей ступени стоят заместитель командира гаубичного самоходного артиллерийского дивизиона капитан Гайнулин Руслан командир 3-й э, бригады генерал-майор ВСРФ Тимофеев Игорь, командир 5-й бригады э, Каплин Игорь, э, командир 9-го э, мотострелкового батальона Бондарев Дмитрий. Э, после этого хочется перейти непосредственно к подразделениям, э, которые находятся на территории ДНР. Э, нужно начать с того, что с 2015 -го года произошли некоторые изменения. Первый армейский корпус народной милиции ДНР начал и Министерство обороны начал называться оперативно-тактическое управление Донецк Министерство обороны ДНР. Также все подразделения, входящие в состав оперативно-тактического управления Министерства обороны, были присвоены номера воинских частей ДНР. Ряд полков, бригад и батальонов Министерства обороны ДНР получили новые названия, новые тактические знаки. Также был обновлен командный состав. А, хочу начать с первой славянской мотострелковой бригады. А, получила название новое. Гвардейская оперативная тактическая группа «Комсомольская». Был получен новый тактический знак «51» в треугольнике. Третья отдельная мотострелковая бригада «Беркут». Получила название ⁇ Гвардейская ⁇ Оперативно-тактическая группа ⁇ Горловка ⁇ получила новый тактический знак 53 в треугольнике. Вы можете обратить внимание непосредственно на инфографику. Пятая отдельная мотострелковая бригада ⁇ Оплот ⁇ также частично изменила свое название. Теперь это ⁇ Оперативно-тактическая группа ⁇ Оплот ⁇ с новым тактическим знаком 55 в треугольнике бригада «Кальмиус» была переименована в отдельную гвардейскую оперативно-тактическую группу «Кольчуга». Девятый отдельный мотострелковый полк стал называться гвардейская оперативно-тактическая группа «Новоазовск». Новый тактический знак 59 в квадрате. Сотая отдельная мотострелковая бригада Республиканской гвардии стала отдельным подразделением и получила название «Гвардейская оперативно-тактическая группа «Купол», а также тактический знак «50 треугольники». Отдельный комендантский полк получил название «Краматорский» и новый тактический знак «29 в квадрате». Исходя из того, что у 9-го мотострелкового полка тактический знак тоже в квадрате, можно предположить, что полкам Министерства обороны так называемый ДНР присвоили тактический знак «Квадрат», а бригада Министерства обороны ДНР – тактический знак «Треугольник». В 11-й бригаде «Восток» было переименовано на отдельный Янакиевско-Дунайский полк, а также остальные полки получили э, тактический знак э, 61 в квадрате. Батальон спецназначения Николаевского, он же старый Вымпел, прекратил свое существование, был расформирован, э, бойцы подразделений были переведены в другие. 7-я бригада была пере, э, переведена в подчинение ЛНР. Больше э, в подчинение так называемой Донецкой Народной Республики и Министерства обороны не находится. Первая отдельная мотострелковая бригада Сомали была, получила новое название и стала именоваться отдельным мотострелковым гвардейским штурмовым и лавайским батальоном. Также отдельные батальоны, такие как отдельный батальон материального обеспечения, отдельный батальон специального назначения Хан, отдельный ремонтно-восстановительный батальон Конго, получили новые тактические знаки. Это круг и внутри дополнительные цифры в зависимости от подразделения. В уставе Министерства обороны так называемой ДНР появились новые подразделения. Это отдельный танковый батальон, он же называется «Уманский» и он же «Дизель». Третий отдельный батальон специального назначения и отдельный батальон управления и охраны. Появился отряд спасательных работ особого риска «Легион». В обновленном составе оперативно-тактического управления Министерства обороны ДНР появилась отдельная саперская инженерная рота, также отдельная рота радиоэлектронной борьбы, которая используют комплексы РЭП, и отдельная рота беспилотных летательных аппаратов. В Министерстве обороны ДНР появилась новая структура под названием Республиканская государственная служба охраны, в функции которой входит охрана высших должностных лиц, так называемой ДНР, и охрана важных государственных объектов. Под высшими должностными лицами подразумевается только Захарченко. В ряде подразделений незаконных формирований был заменен командный состав, было введено двойное командование известно, что номинальные командиры бригад и полков числятся одни люди, которые родом непосредственно из Донецкой области, но управляют всем офицеры Российской Федерации. Командует оперативно-тактическим управлением ДНР генерал-майор ВСРФ Асапов Валерий Григорьевич, командующий 68-го армейского корпуса Восточного военного округа. По документам прикрытия Примаков фамилия. Хочется продолжить по структуре нового оперативно-тактического объединения ЛНР. Раньше был второй армейский корпус народной милиции ЛНР, переименовали оперативно-тактическое объединение народной милиции ЛНР. Также всем подразделениям, входящим в состав оперативно-тактического объединения ЛНР народной милиции, были присвоены номера воинских частей ЛНР, которые были до этого. Произошли небольшие изменения. По изменениям. Второй отдельной э, мотострелковой бригаде присвоено название «Гвардейская». Теперь это уже вторая отдельная мотострелковая э, гвардейская бригада. Также был заменен командир бригадой командуют командует Лещенко Ян Витальевич. В состав бригады был добавлен 12-й отдельный спецбатальон «Рим». Четвертая отдельная мотострелковая бригада была дополнена 13-м 13 отрядом «Егор», 16-м «Ярга», 14-м «Призрак». «Призрак» перестал существовать как отдельная бригада. Командиром 4-й бригады стал Шевченко Юрий. В состав бригады покинули ДШРГ «Русич» группа которые отправились на территорию Российской Федерации и больше не принимают участие в боевых действиях на востоке Украины. В состав оперативно-тактического объединения народной милиции ЛНР из Министерства обороны ДНР, как я говорил ранее, была переведена 7-я Чистяковская бригада, за которой в качестве усиления закрепили 15-й батальон «Брянка», существовала раньше отдельной единица. Также 15-й СССР Брянка был усилен отрядом имени Ермака, который ранее был в подчинении бригады «Призрак». 6-й отдельный казачий полк имени атамана Матвея Платова стал 6-м отдельным гвардейским казачьим отстрелковым полком. Командование полка после смерти Павла Дремова, или ликвидации, сказать точнее, потому что ликвидировали его российские спецслужбы, Взяла на себя командование. Командование взял полуполтинник Владимир Сергеевич с позывным ⁇ полтинник ⁇ Все батальоны территориальной обороны Народной милиции ЛНР стали именоваться отдельными специальными батальонами оперативно-тактического объединения Народной милиции ЛНР. Часть специальных батальонов была в переподчинении бригадам объединениям и ЛНР. Часть осталась существовать как отдельные единицы, но подчиняющиеся а также оперативно-тактическим объединениям. Полноценным отдельно существующим единицам стали батальон, отдельный батальон управления и охраны, отдельный батальон материального обеспечения, отдельный ремонтно-восстановительный батальон. Данными батальонами были присвоены тактические знаки, а также номера воинских частей народной милиции, так называемой ЛНР. В, обновлении, в обновленном составе оперативно-технического объединения народной милиции ЛНР появились отдельная саперская инженерная рота, отдельная рота радиоэлектронной борьбы и отдельная рота, которая занимается беспилотной разведкой. Казачья гвардия Казицына, которая была нашумевшая в 2014 году, прекратила свое существование, была расформирована. Часть личного состава была распределена по подразделениям незаконных вооруженных формирований ЛНР, а часть вернулась на территорию ЛНР в виде гражданских. В ряде подразделений незаконных формирований был заменен командный состав, было введено двойное командование, как и в Донецке. Номинальными командирами числятся люди с территории Луганской и области. В реальном времени это люди из Генерального штаба Южного военного округа Российской Федерации непосредственно. Командует оперативно-тактическим объединением ЛНР майор Вооруженных сил России Никифоров Евгений Валерьевич, заместитель командующего 58-й армии Вооруженных сил Российской Федерации, позывной Тамбов, по документам прикрытия Маргун Евгений Валерьевич. Хочется дополнить, что э, вся информация... Э, которую сегодня озвучили, которая будет опубликована, проект Стоп-террор находил только в открытых источниках. Мы пользовались только открытыми источниками, в которых и Российская Федерация, и непосредственно командиры незаконных вооруженных формирований выкладывают, не стесняясь, поэтому нам довольно просто собрать и показать места дислокации, командный состав тактические знаки, вооружение, количество и uh, общую картину непосредственно по uh, силам, которые находятся на оккупированной территории Луганской и Донецкой области. Uh, в принципе, все. Спасибо. Спасибо, пане Семена. Чи є запитання? Бачу, що є. Будь ласка, Сергей Сергій Украинский Український кризовий медіа-центр. Семена, доброго дня. Скажіть, будь ласка, Ви збрали за два роки унікальну базу щодо незаконних військових формувань, які воюють на території України. На ваш погляд, чи можуть бути ці дані використані у майбутньому у майбутніх судових процесів щодо злочинів Російської Федерації проти України? Дякую. Да, спасибо за вопрос. Мы непосредственно работаем с нашими правоохранительными структурами, поэтому всю информацию, которую мы собирали за два года, мы в режиме онлайн времени всегда передаем, консультируемся, и люди работают по этой информации. Непосредственно Министерство юстиции Украины собирает эту базу, передает, и так или иначе, совершенно неважно, где она окажется, в МВД или в СБУ. Информация доходит до министерства юстиции, передается в международные инстанции, в которых уже этот процесс может затянуться от полугода и там, до пяти лет. Поэтому на быструю реакцию со стороны Запада я бы не ожидал. Есть еще Скорее всего, все перенаименования на более официальные воинские звания и так далее, имели целью навести порядок, скажем так, на этих территориях и придать им больше какой-то весомости. По вашему мнению, насколько реально отразилось на улучшение боеспособности вот эти попытки наводить порядок, по вашей информации? Спасибо. Хочу отметить, что перевод с армейских корпусов на оперативно-тактические объединения – это уже более новый подход. Если в 2014-2015 году мы видели советский, сейчас он уже более новый. Это влияет на оперативную работу непосредственно, на тактику на месте. Но хотел бы заметить, что Россия активно использует новые свои комплексы на территории оккупированного Донбасса. Каждые 3-4 месяца идут постоянные ротации кадровых военных. Поэтому могу с уверенностью сказать, что Донбасс они используют не только как способ, как средство манипуляции, как инструмент на геополитической арене, а точно также и отрабатывают свои тактические задачи и повышают свой уровень у вооруженных сил. Більше питань немає. На цьому прес-конференцію завершено. Спасибо вам. Дякую. Шановні колеги, наступна подія рівно об 11.30.